Мы запутались в количествах этих презентаций, потому что делали их много раз. Каждый раз возникало ощущение, что что-то не сделали, о чем-то забыли, что-то не отразили. И в конце концов эта презентация родилась. И когда 22 октября был назначен день в малом зале коллегии Министерства культуры представить наши мысли, то, конечно, было большое волнение, и мы понимали, от того, как мы это сделаем, будет зависеть дальнейшая судьба этого места. Поэтому вот, чтобы вы представляли, как это было, вот этот малый зал коллегии, здесь замминистра культуры Перумов, здесь начальник департамента Цветнов Владимир Анатольевич, который первый к нам обратился. Здесь наша инспекция по охране памятников Гранкин. Здесь Михаил Ильич Колков, вот первый около меня сидит, видите. И самое потрясающее на этой презентации было то, что пришли коллеги-музейщики. Я не ожидала. Директор музея Абрамцева, директор музея современной истории, директор музея Останкина. Туда пришли реставраторы, туда пришли люди, которые занимаются исследованиями исторических территорий, профессора. Это настолько было приятно, стольким людям была не безразлична судьба вот этого замечательного места. И началась наша презентация. Давайте следующий слайд, Михаил Павлович. Чтобы вы представили, как это было. Конечно, сначала несколько слов было рассказано о том, кто такой Храповицкий. Это вы, сидящие здесь, знаете и понимаете, да, большей частью, знаете его биографию. А для людей в Минкульте, один из многих дворян Российской империи, и не более того. Поэтому пришлось немножечко рассказать о Храповицком. Следующий слайд. Нужно было рассказать, что такое Муромцево. Муромцево и Муромцево. Нужно было объяснить, что это маленький кусочек русской земли в этих судогодских лесах, где живет очень мало людей, 3 с небольшим тысячи, где молодежь уезжает, которая в Судогду, которая уезжает во Владимир, кто-то о Москве мечтает, понимаете? А есть такая русская пословица: где родился, там и пригодился. И заниматься хорошим, интересным делом там, где ты живешь, и жить интересной, наполненной жизнью, там, где ты родился. Наверное, это большое человеческое счастье. Так что забывать о социальной значимости этого проекта нельзя. И не рассказать об этом было невозможно. Поэтому о Муромцеве мы рассказали. Надо было доказать нашим министерским товарищам, что Муромцево удивительно здорово расположено. Посмотрите, какое рождается еще одно, золотое кольцо, это уже надоевший термин. А вот такое необыкновенное еще одно колечко в нашей цепочке музейной точно образовалось. И вот вернитесь назад, Михаил Павлович, спешите. Дело в том, что мы привыкли думать о Владимиро-Суздальской земле и о Владимиро-Суздальском музее, что это памятники архитектуры, каменное зодчество, Великое Средневековье, Александр Невский, Андрей Боголюбский и так далее. И вдруг мы движемся навстречу совершенно другой эпохе, другим обстоятельствам. И здесь можно говорить уже о России другого периода. Можно вернуться в начало XIX века, можно рассказать о том, как становился капитализм в России, как люди на крепких плечах, купечество, потом предприниматели держали эту страну. Здесь можно завязаться от имени Храповицкого к имени Нечаева, Мальцова и Мальцовской династии, да. То есть тематика значительно расширяется, и об этом тоже необходимо было рассказать в министерстве. Дальше. Рассказали об усадьбе, когда Храповицкий ее получил, какая она была совершенно в другом стиле выстроена, в таком классическом русском деревянном, как он сразу начал ее переобустраивать. Следующий слайд. И дальше, об этом будет отдельный рассказ, мы произвели некоторую сенсацию. Мы показали всем присутствующим фотографию женщины, которой была построена эта усадьба. Как добылась эта фотография? Какая удивительная история связана с этим? Об этом рассказ на нашей конференции. Я не буду переезжать события, но на презентации я, конечно, об этом рассказала. Перед вами Елизавета Храповицкая, 1916 год. Следующий.
А потом нужно было рассказать о многострадальной судьбе. Что же происходило с этим местом после известных событий 1917 года? А происходило в обычной схеме. Национализировано, разграбление, 18-й год совхоз, 20-е годы чуть-чуть некоторые вещи попали в музей. Затем следующий этап – лесотехнический техникум. Скажу сразу, счастливый этап в истории этого здания. И если бы лесотехнический техникум не переехал из дворца, задача реставраторов и музейщиков сегодня была бы намного проще. Если бы здание было жилым, отапливаемым, то, конечно, сейчас бы мы, конечно, тоже много работали, но это было бы гораздо легче. Ну, что делать? Что есть, то есть. В годы войны госпиталь. И сейчас, когда мы идем навстречу великому празднику 70-летия Победы, это приобретает особое значение. И в тех будущих экспозициях, которые, я надеюсь, здесь появятся, эта тема, конечно, будет отражена. И вот при входе вы видели вот часовые памяти, представлены материалы, сколько местные ребята сделали много по восстановлению имен погибших здесь раненых, которые лечились в госпитале. Как это славно, что когда мы приехали во время одного из первых визитов, нам Слава Казаков показал могилы, и на них цветы. То есть найдены родственники, родственники присылают деньги, ребята покупают венки и цветы и кладут на могилы. Люди узнали, где закончили свой путь их родные. Это тоже огромная тема, и она тоже связана с Храповицким. Ну, затем история трагическая. Сначала все было передано в музей-заповедник, и уже начали набирать сотрудников, и уже Лия Романовна Горелик, наша незабвенная умница музейная, писала тематико-экспозиционный план будущих экспозиций, уже стали искать, у кого какие вещички сохранились, уже была набросана география поиска этих вещей, и вдруг вмешался обком партии. Это, конечно, трагическая история, сказали, и так у музея-заповедника много, понахватали, перебьются. И буквально месяца 3, что ли, это было в руках музея-заповедника, передали тракторному заводу. Тракторный завод поддержал это до 1983 года. Стало понятно, что никакой тут рекреационный центр не получается в этих помещениях. Ну и далее судьба совершенно печальная, потому что разруха, отсутствие хозяина, это всегда ведет к последствиям трагическим. Дальше, Михаил Павлович. Что мы имеем сегодня? Около 200 предметов в фондах музея-заповедника. Почему говорю около? Потому что это работа. Чем больше работают сотрудники, чем больше находят каких-то доказательств, документов, тем больше появляется вещей. Ведь принадлежность каждой вещи Храповицкому надо доказать. И когда я прихожу в антикварный магазин, и очередной антикварщик мне говорит: Светлана Евгеньевна, это диван из Храповицкого, а это светильник из Храповицкого, а это вазочка. Докажите, докажите, что это. По аналогии, да, по времени, да, но музей – организация серьезная. Так, дальше, пожалуйста. И вот перед вами схема, и представлены те объекты, которые по первому письму Минкульта были предложены музею-заповеднику, чтобы взять в оперативное управление. Но я думаю, что вы даже лучше меня ориентируетесь во всем этом. Ну вот такой вот каре. Это конный двор, скотный двор, каретник. С каретником большая проблема, вы знаете, поскольку там живут люди. Это очень большая проблема. На сегодняшний день мы не взяли это помещение в оперативное управление, потому что, вы понимаете, надо эту проблему решать. И решать ее будет очень непросто. Дальше, конечно, основное здание, ну, как мы называем, дворца или главного здания усадьбы. Далее лодочный павильон, который относительно в нормальном состоянии находится, но там проблему тепла и электричества тоже придется решать. Дальше вот эта вот музыкальная аркада, вот вы ее прекрасно знаете, сбоку представлены все эти объекты. И земля, вот как песочные часы, вот эта земля оформляется, и вот эта земля уже оформлена. Я не буду вас мучить подробностями всех этих бюрократических узелков, которые надо было связать.
для того, чтобы произвести оформление всего этого. Это невидимую миру слезы, но это надо пройти, это данность. И человеческого фактора очень много, но мы люди настойчивые. Главное – это двигаться вперед. Может быть, не быстро, но двигаться постоянно. Это самое главное. Вот следующий, вот такой совершенно замечательный слайд. Вид главного здания сегодня. И здесь мы начали немножечко фантазировать и говорить о том, как мы представляем будущее этого главного здания в случае его воссоздания и частичной реконструкции. Здесь можно воссоздать интерьеры времен Владимира Владимировича Храповицкого. Фотографий интерьеров только 2, поэтому любая фотография из частных архивов, из частных альбомов, может быть, кто-то выпускники фотографировался, может быть, где-то случайная фотография, любая деталь отделка стены, любая деталь оконного заполнения, любой предмет интерьера, чудом сохранившийся, для нас это бесценная информация, это лишний кусочек материала для воссоздания усадьбы. Здесь можно создать специальную экспозицию о судьбах эмиграции Владимирской, о судьбе дворян, которые покинули Владимирскую землю. Здесь можно сделать прекрасный детский центр. Здесь можно сделать чудесную выставку гобеленов, которую вам еще покажем. Здесь можно организовать конференц-зал для вот таких вот собраний, для проведения научных конференций и так далее. Наличие лесотехнического колледжа, учащиеся студенты дают нам большую перспективу. Здесь можно сделать замечательные мастер-классы для будущих специалистов лесного хозяйства, для инженеров ландшафтного дизайна. Здесь можно делать биеннале подобного образа. Главное, чтобы была база. Главное, чтобы было куда приехать. И об этом мы тоже говорили на презентации. Следующий слайд. Вот он, план первого зала. И вот 1, 2, 3, видите, цифры означены на плане. Здесь мы представили, будущие экспозиции, которые мы уже себе зрительно можем представить. Следующий, пожалуйста. Вот известная фотография интерьера. Вот следующая – это фотография историческая, а это наша реконструкция. И посмотрите, с помощью архитектора музейной, с помощью наших сотрудников отделов фондов наполнили эти интерьеры имеющимися вещами, и интерьер сразу как-то зажил. То есть это было доказательство того, что есть возможность воссоздания. Следующий, пожалуйста. А вот еще и рыцарский зал. Кстати говоря, в нашем музее дворянских родов вот такие щиты с оружием из коллекции Храповицкого присутствуют. Это тот самый первый шаг, который был сделан при Алисе Ивановне в те далекие годы, конец 70-х, начало 80-х. То есть можно сделать вот такую прекрасную экспозицию оружия. Мы знаем, что у Храповицкого она была очень богатая. Следующий, пожалуйста. У нас 15 или 16 гобеленов. У нас 16 гобеленов. Это целая коллекция, сокровища. Поэтому вот такой зал гобеленов вполне имеет право на жизнь. Его можно будет украсить некоторой скульптурой, вазами из нашей коллекции. Совершенно замечательное экспозиционное пространство. Дальше. И далее, дабы доказать и убедить чиновников культурных, даем некоторые моменты из нашей экспозиции